Друзья мои, добрый вечер всех на моем канале. Сегодня мы покажем, что мы купили в комиссионки. комиссионке. Человек к нам обратился в соседнего города. Стала тема такая покупка травмата. Значит... Человек кинулся покупать травматы и начал читать там форумы разные. Короче, он почитал эти форумы, потом позвонил мне. Я ему объяснил эти где там все нюансы. И он говорит: слушай, я говорит, начал, стараюсь говорит там, говорит разные. Говорит". И послушал тебя, я понял, говорит, что я об этом ничего не понимаю. Я запутался во всех этих закалках, точках, сериях, партиях, буквах, цифрах, говорит, короче, говорит. Я приеду, говорит, в твой город, говорит, пойдем по комиссионки, говорит, и купим самый нормальный аромат, какие там будут. Э -э почему купили в комиссионки? Есть причины две. Первое. Человек категорично отказывался брать на воде. Ну, его там напарили, что он порошковый, рассыпется, не тот металл, все остальное. Короче, ребята, все это не так, сразу говорю. Так что в этом плане, конечно, что с видео плохо снимаю, почему-то. А что такое? Вот так, да. Ребята, это все не так сразу говорю. Новый форт, он коренный, там оружейный металл, все вот никакого там порошка немае. Просто там затвор идет сплавление у форта. Все. Но проблем по них С дорогой они работают идеально. Поэтому так. Да. Даже лучше, чем хостали или средних образцов. Это первая причина, он категорично был, был новодела, и причина Видео снимает, да. И причина номер два, что не было в его городе двенашки, которые он хотел. Была там какая-то двенадцатая, старый, там сырой, там он ски, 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 скидывал, короче, тоже там. Вот мы, мы пошли в нашем городе, мы обошли пять комиссионок в нашем городе и нашли такой двенадцатый РН минус его, что он был без коробки, без тех паспорта, без протирки, но ну, это такое, то есть, это, ну, БУ я, я, я БУ. Ну, но он хороший. Он на стетре у него уже имелся, он не пошарпанный, он не подкрашенный, М -м -м -м, видно, что с него в тире лупили, брали его с собой в тир, смазывали мало, он где-то по моим подрасчетам, судя по отсекателю магазину стволу, он где-то 9-10 года. Вот так вот, да. Но это был самый хороший сду на рынке, что, можно было купить даже за эти день, деньги не маленькие, да. В принципе, вот так вот. Так что, чтоб так вот, да. Ну, травмат хороший. Во-первых, он каленный боевой уровень. В, э, в, него идет косной за, за затвор серии РН. В него стоит боевой механизм спусковой. Это и плюс, и минус, ну, свои нюансы есть. Ну, и так, да. Но когда мы, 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 мы его приобрели, выбрали, купили с ним такие набои. И человек, уже купивший, говорит, да нет, я поеду домой, постреляю, потом решу, будем дорабатывать, или этого нет. Я говорю, слушай, я говорю, тебя, говорю, поезд, говорю, под вечер, говорю, а мы поехали здесь, говорю, на пустырь, недалеко там, пустырь, от, от центра города, да, короче, говорю, там, Лупаньо. Он такой, да я не знаю, вот, говорю, поехали, я постоянно там, там говорю, постреливаю, тестю, там, говорю, парочку раз можно, короче. Мы приехали, короче. Он поставил, бил, это говно магазинное, короче. Форт это. Лупанул. Короче, шарик, я даже в доску не влез. Черная нянька, такая, така, скажем, адрезина э, адрезина, черную, ну, черную, черную, черную оставил. И ему, короче, с двух шаров один попал прямо в ла, прямо у короче. Он говорит, все, короче, забирай эти набои, говорит, это травмат, говорит, оставляй, я, я говорит, бери, дорабатывай, потому что я, говорит, уже понял, говорит, что по твоих ви ви видео действительно газовый баллончик, говорит, мощнее, чем, чем этот травмат. Короче, я заказал вам работу здесь комплексную. П -п -пе -п -пе Первый. Магазин с 12 по 16. Ну, сейчас покажу, его сейчас это родной, Она где его сейчас в магазин. Вот его родной. Вот он. Ну, ба -ба бачим, да, что, блин, ну, то уровень другой. Губки длинные, ванха, боевые. Раз. Эту работу провели. Боевой комплект пружин. Два. Мы ему поставили не, не с новых образцов, а старых еще. То есть томатика, это его родная, он ставит эту. Вторую и в него уже боевой мощнейший комплект. Нужно пострелять мощными эта пара. Нужно таким, таким гомном взял эту лосню, этим лупить. Все. Вот вот. Потом отказался он отсекать его от родного. Заказал поставить ему именно бо, ну, им на, им бо, боевой. То есть боевой тон. То толстый, короткий, Видим да, его, то есть мощнейший такой, он Расширили рамку, рамку спуска по 16 зарядных реальных Шлифанули слегка патронники и, и полирнули патронник, зарубили пульный вход, переход на комус, Пульный вход, чтобы пульку не обрывало, не обрывало. Дальше переход на разгон пули, конус, дальность, скучность и энергетика. Думаю, понятно. Все. Здесь он каленный. Две точки на хребню, это боевая закалка. Вот так вот. В принципе, блин, форт хороший. Единственный минус, что в нем есть наколепы, потому что с него пытались полупить чем-то мощным без доробки. Вот он ценных критик, что на просто следы от эксплуатации бот, Все. И видно, что его в брали, потому что вот эта вот потертость, это именно, именно, именно идет от, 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 пальцев при, при зарядке. Вот да. Ну, это характерные просто этому и следы. Я, как, как человек, человек, я уже 20 років, уже, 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 уже травматы, и ходит, и ходил в тир, занимался, стрелял там, катался, состою в клубе стрелком. Вот я понимаю, что, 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 что это такое? Бачите раз, так брать. Это именно от пальца, видите это, от пальца вот тут все. Тут меньше, а тут больше. Вот так вот. И стан бы него идеальный. Без питань. Все, то есть. То есть мы его заработали полностью ему без комплекс. Полностью. Форд идеальный. Он без подкрасов, он не подкрасывался, он не перекрашивался, у него черный, не, у него завода. Поэтому, в принципе, все идеально, ну почти идеально, конечно, да. Вот такой вот, вот образец. Дивите, друзья мои, перед покупкой. А, да, кстати, он вот хотел брать Кран Павер, короче. Э -э -э я ему вышел с магаза, рассказал все нюансы, потому что поймите, по -по -по покупка его травмата Кран Павер ему не то ни в кармане, ни с, кара, с кармана. Но я им рассказал все нюансы по этому Кран В нашем, в нашем городе есть и 910 есть, и такие такие йог, йог соль есть, т -т Я ему рассказал все их плюсы и минусы, короче, и он для них подказался. Ну, я куста. Да, ось такий нюанс. Да. Всі знають, хто у мене консультувався, всі в кур курсі про проблеми і плюси кванпар. Все. Оставив. Да. Ті, хто не, не знають, купіть самі все, все побачите. Все. Би такий не перший, не последній. За ім'я треба чимось все. В принципі, от такий обзор короткий. Дивіться. Перед покупкою проконсультуйте, нічого не оплачуйте наперед, позвоніть, проконсультуйтеся, розберіть, щоб не було. А я вже оплатив, а я, я, я вже забронював, заказав, а я вже то сю. І, коротше, і ці всі нюанси. Це дуже важливо, розумієте? Ось так. Да. Так що в принципі все. Номер контакту подробку по консультації, по набоям, по джульні, там, там, по, по мощностям, там, по примененню, по законних, скажімо там, аспектах, нюансах, термінах. Там, все розкажемо, поможемо, проконсультуємо без питань. 066 516 25 25,58. 066 170... 71 28 098 360 37 40. На телефон не дзвоніть, на сім назвоніть, пишіть у месенджері. Все, Ось так. Бережіть себе, щастя, миру і добра. Майте ум. Ось так. Бо якщо будете лохами, то дорога у вас тільки одна. Ось так. І все. Да. Eh, ось це такий нюанс. І оціную те, те свою, свої можливості і своє життя правильно. І запомніть. Победителі не судять ось так, вот, все.